Дневник строителя. Среда. Немножко подросло. Так. Он уже дверку печную поставил. Ну и... Так. Ага, ну вот эту забутил. Очень большие объемы. Вот здесь приходится всяким мусором забивать его. Ну, это печка. Ну, где-то так. А здесь коптилка будет. То я решил вот здесь столик поставлю. Вот перекрою. Такая ниша будет. Стол.